Хотим поднять всем настроение перед Новым годом и познакомить вас с Майей Телебалиевой. Майя Телебалиева помогает нашим мамам и бабушкам вспомнить о том, кто они есть на самом деле. И да, наши опашки по-прежнему обожают нас, своих детей и внуков. Они балуют нас, готовят нам самые вкусные на свете оромошки и блинчики. И главное, они нас, сильных и взрослых, жалеют как никто. Но теперь у них появилась тайна. На самом деле они танцующие королевы. Я думаю, вот этот проект, который вам понравился, это и есть достижение. Во-первых, то, что проекту 3 года, несмотря на объективные ситуации по всему миру, проект продолжает процветать, и у меня есть свои личные достижения. Я стала сильнее, увереннее, приобрела молодость, фигуру свою подкорректировала. Но самое главное мое достижение, что я делаю счастливыми большое количество женщин, а они, в свою очередь, делают счастливыми свое окружение. Это и есть моя миссия. Они становятся счастливыми, потому что я их поднимаю в тон эстетики. Это очень высокий тон духовности, где нет болезней, конфликтов, чего-то плохого, каких-то негативных мыслей. И когда они танцуют, они вот в этот тон поднимаются, в тон эстетики, и, соответственно, в таком состоянии находятся в течение часа, пока у меня. И потом они это состояние сохраняют, кто сколько может. Это за счет движения, музыки, потому что у меня же авторский проект, и я очень тонко подхожу к подбору музыки, потом я тонко подхожу к тому, как я с ними общаюсь. А здесь я не делю, кто лучше, кто хуже танцует. Это же ведь не просто танцы, это центр творческого личностного роста. Я сама очень много обучаюсь на различных курсах, тренингах по личностному росту. И считаю, что в настоящее время без этого, ну и вообще по жизни невозможно. А вот мой проект, он предназначен, чтобы раскрыть каждую женщину. Я их называю танцующими королевами не зря. Потому что у меня та цель раскрыть каждую из них, она королева. Это раскрытие творческих способностей наших женщин, это одна из моих целей этого проекта. Конечно, они становятся увереннее, и отношение к жизни другое. Я здесь подразумеваю возрождение женщины. В каком смысле? Вот, например, женщине была цель выйти замуж, родить детей, потом поставить на ноги детей, потом внуков. И в основном женщины себя на второй план отодвигают. А здесь, наоборот, я их возвращаю к истинному, кто они есть, какие они красивые, какие они умницы, какие и как больше себя любить, уважать, ценить. Проект у меня родился, когда я воплотила свои цели, цель, чтобы у нас в Кыргызстане была внедрена массовая культура социальных парных танцев. Я создала этот проект. Сейчас по городу где-то 4-5 школ. Культура парных танцев, она процветает в Кыргызстане, поэтому я достигла цель. Но, как правило, когда человек достигает цели, он должен новую искать. Когда я в Америке жила некоторое время, я там видела один вариант, когда бабушка с внуком танцевали. Мне очень понравилось под джаз. Я прям восхитилась. И в другой раз я в торговом центре видела конкурс красоты для женщин бальзаковского возраста. И они выходили такие шикарные. Я сидела с раскрытым ртом, но с другой стороны в душе я вспоминала наших женщин, которые уже лет под 50, за 50, они далеко не мечтают о таком. И мне как-то в душе это осталось. А тут я вспомнила и думаю, а ну-ка я попробую, почему бы и нет. Потом поделилась на Фейсбуке, написала пост, что я хочу такое-такое создать для женщин такого-то возраста. А утром проснулась, у меня там столько, не знаю, человек 200-300 комментариев, много очень. И все такие, вау, классно, и все, и я начала потом. И ко мне пришли первые 3 женщины, первые 3, а после них 5, потом 10, а сейчас у меня здесь занимается больше 100. У них ведь очень большие изменения идут, потому что они, когда мне пишут свои отзывы, иногда прям до слез пробивает. Например, там одна женщина, она спортсменка, всегда в спортивной одежде. Дети ее никогда не видели, редко в платьях, макияж, туфельки. Ей 60, наверное, 7, может быть, лет.
И когда у нее была первая вечеринка, у нее дети помогали ей подобрать наряд. Сейчас они, конечно, привыкли, что она каждый день в разных нарядах, а так они за нее искренне радовались, что она там косметику купила, прически делает, наряды меняет. Ей так это нравится. Или вот бывает еще, знаете, в семьях вот что-то с мужем, что-то с детьми. А вот то, что они на позитивный уровень выходят, они приходят домой добрые. И там один супруг одной женщины, он сказал: ты куда ходишь? Ты такая веселая приходишь, я тоже хочу туда. Вот. И таких у нас случаев много. Например, один молодой человек своей маме голосовое сообщение отправил. Она, оказывается, с южных регионов. И он говорит: апа, алтыным, сен городская, ну, типа городская стала. Ой, как ты танцуешь, как ты одеваешься, и вот так вот. И она без конца слушала, плакала, оказывается, что сын говорил. В молодые годы я вообще не думала про этот возраст. Как-то я его не касалась. А вот когда уже у меня этот проект мой воплотился для молодежи, то я стала смотреть дальше, потому что я человек-новатор в душе. Всегда ищу что-то первое, новое делаю, и я не боюсь как бы что-то начинать новое. Ну вот и началось с этого. Понимаешь, что ты не зря живешь просто. С Новым годом вас, дорогие наши читатели! И помните, у нас у всех тоже есть тайна. Мы все короли и королевы своей жизни.